Всем привет! В этом видео хочу поделиться с вами такой проблемой, как люфт в кассете или трещотке. У меня это выявилось таким образом, когда при педалировании у меня ощущались небольшие, ну как небольшие, такие достаточно серьезные постукивания. И я сначала не понял, из-за чего это. Но вот сейчас начал подробно смотреть и понял, что здесь был небольшой люфт. Я уже, в принципе, все собрал. Сейчас и это уже готовый вариант. Но более подробно, как это все делать, я сейчас покажу. Если вкратце, то нужно снять колесо и открутить. Можно полностью с разбором, кому как удобней. Например, я делал полностью с разбором, либо через только внутреннюю вот эту вот гайку. Если полностью с разбором, то нужно снимать эту гайку. Я ее ослаблял на велосипеде, потому что она так прокручивается. Мне помогали два помощника, которые вместе со мной живут. Один помощник зажимал тормоз, второй помощник держал педали. И я уже отверточкой выбивал вот эту вот гайку аккуратненько. Она, в принципе, места здесь хватает. Я аккуратно рядом с переключателем вот здесь просунул отвертку и открутил, ослабил ее, а уже откручивал на месте. Но, в принципе, можно и делать без этого. То есть откручиваете внутреннюю гайку, она откручивается в обратном направлении, то есть направо она закручивается, налево откручивается. Я использовал молоток и вот этот саморез, тоже, в принципе, сильной затяжки не было. И небольшими постукиваниями ослабил ее и уже открутил спокойно. И потом с помощью пинцета достал уплотнительные колечки. Вот, например, вот так вот они выглядят. Сейчас более подробно я все покажу. А это, в принципе, вот так вот, если в двух словах. После того, как ослабили эту гайку на велосипеде, откручиваем ее полностью и снимаем звездочки. Я их снял и почистил. Чтобы убрать люфт, нужно будет снять одну или две пластинки. Я уже снял, причем на них большая выработка. Я пока снял две штуки. Сейчас буду собирать и проверять, хватает мне этого для того, чтобы устранить люфт, или нужно еще будет снять. Смазал основание и укладываю теперь подшипники. При обратной установке звездочек, здесь на самих звездах есть небольшой паз, и он вставляется в специальное отверстие, точнее место. Тут перепутать ничего невозможно, так что просто нужно ставить именно по этой метке. И сейчас обратно собрал, люфта нету. Буду дальше тестировать. В принципе, кому понравилось, помогло видео, подписывайтесь на канал и ставьте лайк. Большое спасибо за просмотр, всего при наидобрейшего, пока.